И снова здравствуйте, друзья. Сегодня на премии Алюсо в Golden Palace мы встретили Александра, нашего старого друга, в плане, что мы давно знакомы. Александр, добрый вечер. Добрый вечер. Вот так вот позитивным, с нами здоровый-то всегда Александр. Сегодняшний вечер, что вы от него ожидаете? Ну, наверное, в первую очередь позитива. Здесь очень много людей. И я сегодня спою свою любимую песню на двоих, она о любви для влюбленных. Между прочим, я ее уже напеваю. Это отличная новость. Вы сегодня получаете премию или как гость? Я как гость буду петь для всех гостей. Здорово. Как год начался? Отлично. Какие-то новые клипы, песни уже реализованы в начале года или еще пока в планах? Вот сегодня ночью в 0 часов вышла новая песня у меня, называется она «Танцуй». Это такая подвижная классная песня, клубная, под нее можно прям танцевать. Ну что, друзья, давайте будем искать эту песню в интернете, или вы, может, подскажете, где? Александр Скрип «Танцуй». Александр Скрип набираем и ищем эту песню, слушаем. Мы хотим пожелать вам сегодня прекрасного вечера. Действительно, людей много. Я надеюсь, что вечер пройдет так же позитивно,